Здравствуйте! Этот выпуск будет посвящен творчеству американской рок-группы Boston. Группа известна во всем мире. Они смогли продать 75 миллионов пластинок во всем мире. 31 миллион проданных альбомов – это только в США. Из них 17 миллионов – это продажи их дебютного альбома. 7 миллионов – это продажи их второго студийного альбома. Всего группа выпустила 6 студийных альбомов и один сборник Great Hits. Из 6 выпущенных альбомов группой только 5 из них выходили на виниле. Все они есть в моей коллекции. Тот, который выходил на CD и кассетах, его в моей коллекции нет. Но я сегодня расскажу вам о всех 6 выпущенных группой альбомах, а также и об их сборнике, который они официально выпускали. Я думаю, что группа Boston в истории рок-музыки занимает особое место. Они по своей стилистике игры, по своей структуре создания материала очень сильно отличаются от многих других рок-групп. И я думаю, что рассказ о них будет весьма интересным. Для того, чтобы начать осматривать их альбомы, давайте немного поговорим сначала о самой группе, об ее создании и о ее создателе. Основатель группы Boston, бессменный ее руководитель на протяжении десятилетий существования группы, Том Шольц, впервые начал писать музыку еще в 1969 году, когда он еще учился в Массачусетском технологическом институте. Том приехал в Массачусетский технический институт из родного города Толедо на «Шевроле» 1955 года. Вот как выглядела эта модель «Шевроле» того года выпуска. Тогда Том впервые написал инструментальную песню «Foreplay» – «Прелюдия». Как вспоминал Шольц, я написал ее на электрическом пианино в своей квартире на 4-м этаже. Мне хватило знаний и прочего, чтобы понять, что звук может передаваться через деревянный пол. 3 медсестры, которые жили под нами, были очень терпеливы со мной, потому что я обычно писал музыку между полуночью 12 часами и 2 часами ночи. И каждый раз, когда я нажимал на клавиши, они чувствовали это через потолок и никогда не жаловались. Я думаю, они жалели меня. Но вот тут хочу все-таки отметить этот момент. Я, честно говоря, не могу себе представить подобное отношение соседей к своим другим соседям на территории постсоветских стран. Вот я живу в многоквартирном доме, я не могу себе представить нормальную реакцию соседей или, скажем так, дружественную к тому, что человек играет на пианино с 12 ночи до 2 часов ночи. Я думаю, что эти девушки-студентки, которые так относились к Шольцу, в конце концов стали большим подарком для своих мужей. Найти таких прекрасных девушек, таких терпеливых и понимающих, можно сказать, их мужьям очень повезло. Во время учебы в институте Шольц присоединился к группе Freehold, где и познакомился с гитаристом Барри Гудро, барабанщиком Джимом Маздиа, которые позже стали участниками группы Boston. После получения степени магистра Шольц начал работать инженером в компании Polaroid в отделе разработки продуктов. Во время своего пребывания там он работал над несколькими проектами, в основном самостоятельно, включая разработку пластикового корпуса для системы мгновенного просмотра фильмов и над созданием звуковой системы для моментальных фильмов до того, как видеокамеры стали коммерчески доступными. Том также работал над видеовоспроизведением, разработав более экономичный и менее шумный аппарат. Том Шольц обладал знаниями, позволяющими изготовить для вас видеомагнитофон на заказ из деталей, продающихся в обычном магазине радиозапчастей. И этот видеомагнитофон мог прослужить дольше и работать лучше, чем любой выпускаемый на тот момент видеомагнитофон известными брендами. По вечерам Том играл на клавишных в составе различных групп в бостонских барах, клубах, где начал сотрудничать с барабанщиком Джимом Маздиа. Эти двое парней имели схожее представление о том, как должна выглядеть идеальная рок-группа.
с кристально чистым вокалом и пронзительными гитарами. Парни уже считали себя музыкантами, работающими неполный рабочий день. Шульц на заработанные деньги создавал свою собственную студию звукозаписи в подвале дома. Том работал в этой студии часами, записывая, перезаписывая, экспериментируя. Том записал демо и разослал их звукозаписывающим компаниям, но безрезультатно. Надо отметить, что в то время записать качественно, профессионально звук где-то на уровне современного уровня качества записи, в то время это стоило очень дорого. Запись одной песни обходилась в сегодняшних долларах где-то примерно от 5 до 10 тысяч долларов за одну песню. И поэтому, чтобы сделать хорошую профессиональную запись, действительно можно сказать, что все усилия на создание своей собственной студии, они были не напрасными и вполне оправданными. И для того, чтобы получить хороший профессиональный звук и при этом самому руководить процессом и его полностью отслеживать, безусловно, это того стоило. Даже если эта студия была сделана на основе бэушного оборудования. Так что Шольц был очень рациональным в своем поступке создать свою собственную студию. Создание песенного материала было не единственным занятием Тома в его подвале. Он также проектировал и строил модели самолетов. Его любовь к авиации началась еще в детстве, когда он рос в Толедо в штате Огайо. Когда Тому было 6 или 7 лет, мама ему купила первую модель самолета. После успешной постройки и пилотирования нескольких моделей он начал проектировать свой собственный самолет. Том строил модели самолетов, лодок, автомобилей. Как вспоминал Том Шульц, каждая песня на альбоме – это 3-4 месяца работы. Это похоже на то, когда вы строите сложный самолет, и вы любите этот самолет. Я очень люблю всю свою музыку, потому что каждая песня – это труд любви. Примерно в 1972 году Том занялся созданием радиоуправляемых моделей самолетов. Он строил свои собственные конструкции, ремонтируя их и расширяя свои знания. Удовольствие от постройки и управления самолетами конкурировало с занятиями музыкой, но позже отошло на второй план после выхода первого бостонского альбома. И, конечно же, Том Шольц получил сертификат пилота по управлению легкими самолетами. И он регулярно совершал полеты на своем собственном самолете и делал фото из кабины своего самолета. Очень интересные, красивые фото. Вы можете их увидеть на странице группы «Бостон» в Фейсбуке. Там очень много подобных фото, и вы можете ими полюбоваться. Когда Том стал достаточно взрослым, чтобы получить водительские права, он занялся и еще ремонтом автомобилей. Он не мог себе позволить хорошую машину, поэтому он нашел отличный выход – собрать ее самому. Мать и отец Тома были музыкантами. Отец играл на трубе, а его мама играла на фортепиано и пела. Его отец был против того, чтобы Том увлекался музыкой и играл в группе. Его отец считал, что препятствуя этому, он спасает Тома от разочарования, когда Том не добьется в этом успеха, как не добился и он сам. А вот после того, как Шольц уже выпустил свой первый успешный дебютный альбом под названием «Бостон», Том решил основать еще небольшую инженерную компанию, чтобы создавать новое оборудование для рок-музыкантов. И когда Том рассказал об этом своему отцу, тот ему на это ответил: «Зачем ты тратишь свое время на эту инженерную хрень, когда ты можешь написать еще один хитовый альбом?» Вот так изменилось мнение отца Тома об усилиях сына в работе над музыкой. В детстве Том играл на фортепиано и клавишных. В школе приспособился к игре на органе, потом увлекся гитарой. Том впервые взял в руки гитару, когда ему исполнился 21 год. Том пошел и купил очень плохую японскую гитару за $25. Это была такая вот доска со струнами. Но Том начал учиться играть и через несколько месяцев смог играть на ритм-гитаре. Любимой гитарой Тома Шольца стала гитара Gibson Les Paul. Он впервые услышал, как звучит такая гитара, когда он еще работал в компании Polaroid. И его эта гитара заинтересовала, и в конце концов он купил у одного знакомого гитариста подержанную гитару. Это была гитара Gibson Les Paul Gold Top. Это была модель 1968 года.
Я про себя могу сказать, что мне тоже очень нравится гитара Gibson. У меня есть и Fender Stratocaster, и есть гитара Gibson, ну, правда, модель другая, модель Signature T. Это модель юбилейная. Она была выпущена компанией Gibson в знак того, что вот уже многие десятилетия джентльмен по имени Лес Пол работает с компанией Gibson по созданию гитар. И вот они сделали такой юбилейный выпуск в его честь. И я, когда об этом узнал, не удержался и купил себе такую гитару. Когда группа Boston начала гастролировать, Том решил, что ему нужна запасная гитара. И он купил вторую гитару той же модели, Gold Top, в ломбарде. Том был счастлив, что обе гитары ощущались и играли одинаково. Потом он попытался купить новую Les Paul, но у гитары не было толстого грифа, к которому он привык, и ему это было неудобно для игры. Позже компания Gibson выпустила специальную модель, которая называлась Tom Scholz Les Paul модель 1968 года. Таких гитар всего было выпущено 300 штук. Из этих 300 несколько экземпляров хранится у Тома Шольца дома. Этот выпуск был довольно-таки популярным, и компания Gibson о нем говорила что-то верхние, буквально вот верхняя полка среди моделей Gibson. Хотя в принципе это была гитара полностью скопирована с той самой модели 1968 года, на которой играл Том Шольц. Когда-то Том Шольц рассказывал: даже спустя 50 лет играть на гитаре все еще сложно. Клавишные намного проще. Каждый раз, когда я брал в руки гитару, мне требовалось 15-20 минут, чтобы привыкнуть к ней. Естественным инструментом для меня всегда была клавиатура. Я также учился играть и на бас-гитаре, без медиатора. В дополнение к своей игре в студии, Шольц исполнял свои оригинальные песни со многочисленными местными группами, играя в них то на бас-гитаре, то на клавишных, то на гитаре. С ним часто работали Джим Мазди и Барри Гудро. В отчаянном стремлении быть услышанным, Шольц в 1973 году создал группу под названием Mother's Milk, материнское молоко, которая исполняла весь оригинальный материал, написанный Томом Шольцем. Том даже разместил медийную рекламу их выступлений в журнале Boston Entertainment. В группу вошли также Мазди и Гудро. Как вспоминал Шольц: «Я ненавижу признавать, что я был тем, кто придумал это ужасное имя для группы, услышав этот термин в телешоу однажды вечером. Я бы хотел, чтобы люди вместо этого зациклились на Средиземье, группе, которую я основал до этого, с гораздо менее смущающим названием, нежели материнское молоко». Надо отметить, что впоследствии Барри Гудро приписывал себе создание группы Mother's Milk и даже утверждал, что его вклад в создание группы Boston равен вкладу Тома Шольца. Такое утверждение Гудро возмущало Тома, и он об этом неоднократно говорил. Шольц быстро прошел путь от клавишника до ведущего автора песен, и группа сменила десятки ведущих вокалистов, прежде чем Брэд Делп, бывший фабричной рабочей компании, производившей электрические катушки, пройдя прослушивание, присоединился к группе Mother's Milk, которая и стала по сути ранней версией группы Boston. Делп был уроженцем Данверса, пригорода Бостона, и ранее играл с местной группой под названием Monks и с другими различными кавер-группами. И когда группа Делпа в очередной раз сидела без дела, барабанщик той группы рассказал Делпу, что вот одна из местных групп ищет вокалиста. Брэд Делп приехал в небольшой клуб в Ривер-Бич, где эта группа выступала. В клубе играли Барри Гудро на гитаре, Джим Мазди на барабанах и Том Шольц на органе Hammond и бас-гитаре. Когда Делп пошел в клуб, эти парни играли каверы на песни группы Grateful Dead. Поговорив с парнями после концерта, Делп удивился, что парни не просто играют, а делают еще демозаписи в своей студии. Это очень заинтересовало Делпа. Ему группа предложила прослушивание. Как сам Делп вспоминал, его взяли потому, что он спел песню Rocky Mountain Way, как Джо Уолш. А Том Шольц был большим поклонником группы Джеймс Ганг.
К 1973 году у группы была готова к отправке демозапись уже с 6 песнями. Надо отметить, что сначала Том подготовил только 4 демо-песни, а через 2 месяца добавил еще 2. Песнями на демо были More Than a Feeling, Peace of Mind, Rock'n'Roll Band, Something About You, San Francisco Day, позже измененная и переименованная Hitch a Ride, и песня Love, позднее измененная на Don't Be Afraid. Конечно, демозапись содержала только упрощенные черновые версии будущих песен группы, ставших впоследствии знаменитыми. Единственными исполнителями на этих демо были Брэд Делп – вокал, Джим Маздия – ударные, Том Шольц – все остальные инструменты. Том выполнил кропотливую работу по наложению клавишных, баса и гитары по одному треку за раз, потому что предыдущие попытки записи с участием других музыкантов никогда не передавали эмоции, на которые Шольц рассчитывал. Как вспоминал Том, я понял, что этот неортодоксальный метод станет формулой, если мне удастся создать музыку, которую я себе представлял. Том Шольц и его жена Синди рассылали демозаписи свои практически всем звукозаписывающим компаниям, адреса которых они смогли найти. Они брали обложки альбомов различных групп и высматривали на обратной стороне. Внизу там всегда мелким шрифтом указывается, что-то пишется, и адрес пишется компании, которая выпустила этот альбом. И они выписывали эти адреса и рассылали туда свои демозаписи. И, к сожалению, все записи или возвращались, или просто не было никакого ответа. В некоторых формальных письмах, ответах компании были пометки типа «Это требует доработки» или «Гитары неплохие, попробуйте что-нибудь другое». Ну, это довольно хорошо, но нам не очень нравится, пришлите еще. Как-то Шольц рассказывал, что до сих пор хранит в рамке на стене своего кабинета письмо с ответом от Ленни Петце из компании CBS Records. В этом письме было написано, что компания не заинтересована, и что группа не предлагает ничего нового и интересного. Потом рядом с этим письмом Том Шольц повесил золотой диск дебютного альбома группы Бостон. «Я разослал кассеты 2 дюжинам звукозаписывающих компаний», — вспоминал Шольц. «Наши записи были отвергнуты большинством. 3 лейбла были заинтересованы. В общем, это был такой постепенный, медленный процесс. В какой-то момент Шольц даже дал кассету своему коллеге из компании Polaroid, потому что его двоюродный брат работал на ABC Records, звукозаписывающей компании одной из любимых групп Шольца The James Gang. Сотрудник взял пленку, пообещал ее отправить по почте, а потом оставил ее в своем рабочем столе и забыл о ней. Несколько месяцев спустя, когда другая звукозаписывающая компания позвонила Шольцу, Polaroid, и проявила некоторый интерес к записям, инженер этот вспомнил о кассете и наконец-то отправил ее по почте в ABC Records. Отсутствие группы перспектив получения дохода повлияло на решение Брэда Делпа покинуть группу. Да, у группы просто не было денег. Шольц позже признавал, что попытка заставить мою музыку исполняться вживую барными группами была обречена на провал. Это просто отвлекало меня от того, что я должен был делать все это время – сочинять и записывать. К 1975 году Том Шольц закончил с выступлениями на сценах клубов и сосредоточился исключительно на демозаписях, над которыми работал в своей домашней студии, располагающейся в подвале арендуемого им дома. Подводя итоги своей деятельности в 1974 году, Том Шольц уже стал сомневаться в том, что его мечте профессионально заниматься музыкой суждено сбыться. Он уже терял надежды и веру в то, что он добьется успеха. И, как он сам говорил, «Я чувствую, что я бьюсь головой об стену». «Я тратил много денег», — вспоминал Шольц. «Мы с женой Синди не отдыхали 8 лет. Мы жили в этой маленькой квартирке, и я решил, что больше так не могу. Я собирался остановиться. Это становилось слишком сумасшедшим. Я не тот человек, который может не спать всю ночь или существовать на 4-5 часах сна». Том потратил огромные для него суммы денег и времени, но не имел обнадеживающего результата. Большую часть того, что Шольцу удавалось заработать, он тратил на звукозаписывающее оборудование. Вместо того, чтобы сделать первый взнос за покупку своего собственного дома, Том купил подержанный профессиональный 12-дорожечный магнитофон производства Scala Recording Instruments.
И это в то время, когда уже весь остальной мир обновлял эти модели в своих студиях до 24-дорожечных магнитофонов. Записи на вновь приобретенном 12-дорожечном магнитофоне Том Шольц сделал на 1-дюймовой ленте, хотя в настоящих студиях в то время были уже стандартом 2-дюймовые ленты. Том использовал 1-дюймовую ленту Scotch 206, чье низкое отношение сигнал-шум давало возможность получить недорогой, но надежный аудионоситель. Это по-прежнему лучшая звукозаписывающая лента, которая когда-либо использовалась, как-то сказал Шольц. У нее не самое лучшее отношение сигнал-шум, но она звучит великолепно. Такую пленку больше не делают. Их невозможно найти, они были довольно хороши. В то время Том Шольц позвонил Брэду Делпу и сказал ему: если ты действительно не можешь себе позволить присоединиться к группе, или если ты не хочешь присоединяться к группе, может быть, ты просто зайдешь ко мне в студию и запишешь несколько вокальных партий? Шольц рассказывал, что когда Брэд Делп записывал свои вокальные партии у него в студии, он даже не догадывался, что он поет под записанную инструментальную часть, и что эта инструментальная часть была записана только одним Томом Шольцем. Брэд Делп считал, что это уже просто приходили ребята, группа играла, группа записала, а вот ему сейчас осталось записать вокальную партию. Но на самом деле все абсолютно инструментальные партии были записаны Томом Шольцем, кроме, конечно, тех партий ударных инструментов. На ударных играл Маздия. И вот, наконец-то, демозаписью заинтересовались Чарльз Маккензи, представитель ABC Records в Новой Англии, и независимый промоутер звукозаписи из Калифорнии Пол Ахерн, который, кстати, любил повторять: «Жизнь похожа на бутерброд с дерьмом. Чем больше у тебя хлеба в бутерброде, тем меньше ты дерьма съешь». По словам Шольца, эти менеджеры настаивали на том, чтобы Джим Маздия был заменен, прежде чем группа сможет заключить контракт на запись. Том Шольц был очень расстроен такими обстоятельствами. Хотя к тому времени уже и сам Маздия начал терять интерес к проекту. И Шольц позвал Барри Гудера и двух других исполнителей, которые записывали ранние демо, басиста Френа Шиена и барабанщика Дэйва Карриера. Промоутеры Маккензи и Ахерн помогли группе договориться о подписании контракта на запись альбомов. Но предварительно группа должна была выступить перед представителями звукозаписывающей компании. В ноябре 1975 года группа выступила перед руководством звукозаписывающего лейбла, и выступали они на складе. Склад этот был арендован группой Aerosmith и служил для них тренировочной базой. Через месяц Шольц и Делп подписали контракт с CBS Records, согласно которому группе требовалось выпустить 10 альбомов за 6 лет. От имени группы контракт с лейблом Epic Records подписали только двое – Том Шольц и Брэд Делп. Другие участники группы не рассматривались как постоянные члены группы, хотя они также были в центре внимания, и их имена впоследствии упоминались в титрах. Но не успели высохнуть чернила на контракте, как возникли проблемы. Их барабанщик Дэвид Карриер был великолепен, вспоминал Сиб Хашан, и группа прошла прослушивание. Но Том не сказал об этом Дэвиду Карриеру, поэтому Дэвид заявил Тому: «Если вы хотите, чтобы я был в группе, вам придется начать платить мне за репетиции». В общем, Дэвид ушел из группы. Начал с прослушивания других барабанщиков, включая Сиба Хашана, который в конце концов и получил эту работу. Звукозаписывающая компания потребовала, чтобы группа поехала в Лос-Анджелес и перезаписала свои песни в профессиональной студии. Однако Шольц все-таки хотел записать их в своей подвальной студии. Шольц и продюсер Джон Бойлан придумали маленькую хитрость, отправив остальную часть группы в Лос-Анджелес, чтобы там в профессиональной студии они сделали записи своих партий, чего и хотело руководство лейбла, в то время как Шольц записал бы большую часть дебютного альбома в своей домашней студии. Шольц широко использовал технику стереофонического множественного отслеживания, которую он усовершенствовал. Он также использовал несколько разработанных им устройств. Одно из них называлось Power Soak. При подключении между усилителем и динамиком Power Soak позволял гитаристу генерировать более плотный звук своего инструмента с меньшей громкостью динамиков. Еще одно изобретение Шольца – это педаль Space Echo, а также грубый прототип Хоруса, установленный в коробке из-под сигар. В то время Том также экспериментировал с необычной обработкой эквалайзерами, чтобы добиться своего нового звучания.
Прошли годы, и сотни рок-групп смогли увеличить свою универсальность благодаря изобретениям гения электроники, ведущего гитариста группы Бостон Тома Шольца. Шольц взял отпуск в компании Polaroid, где он работал, чтобы записать альбом группы, и большая часть дебютного альбома Бостон была записана в собственной студии Шольца в Уотертауне. Том Шольц вспоминал: «Я ни на мгновение не думал, что покину Polaroid и стану профессиональным музыкантом или выпущу самый продаваемый дебютный альбом всех времен. Это было похоже на создание самолета. Это было то, что я строил, и вполне возможно, что никто другой этого не увидит и не услышит, и самолет может разбиться, сгореть до того, как кто-нибудь его увидит. Но я хотел сделать все правильно». Шольц описывал свою домашнюю студию как крошечное пространство рядом с печью в отвратительном, обшитом сосновыми панелями подвале его многоквартирного дома. В углу комнаты рядом с барабанами стояли орган Хаммонд и динамик Лесли. Всякий раз, когда приходило время записать партию органа, надо было убирать барабаны, вытаскивать динамик Лесли. Ну а время от времени подвал просто затопляло всякой гадостью. Хотя на записях в этой студии гитары Шольца звучали потрясающе, Шольц не понимал, как правильно записать акустические инструменты. Инженер персональной студии лейбла проинструктировал его по технике записи через микрофоны. Пока Шольц работал над записью своей студии, остальные члены группы как бы должны были записывать свои партии в персональной студии лейбла. Как вспоминал об этом Том Шольц, в то время как другие отдыхали в относительной роскоши в квартирах недалеко от Голливуда и совершали регулярные поездки в студию Capitol Records, создавая видимость записываемой пластинки, я работал день и ночь в своей импровизированной студии в Уотертауне, пытаясь закончить треки, которые действительно появились на альбоме. Я не думаю, что президент компании CBS Уолтер Йетников когда-либо осознавал, что его, возможно, золотая жила на самом деле была записана мною, работающим в одиночку в моей собственной студии. Том любил повторять старую поговорку: «Если хочешь, чтобы все было сделано правильно, сделай это сам». Он знал, что если это не удастся, ему будет некого винить, кроме самого себя. Шольц рассказывал: в какой-то момент мне позвонил продюсер Бойлан и сказал, что он только что купил Брэду Делпу очень дорогую 12-струнную акустическую гитару Тейлор за бюджетные деньги студии. По иронии судьбы, в тот же вечер я записывал партии 12-струнной акустической гитары для трека More Than a Feeling, используя акустическую гитару Yamaha за $100, которую я одолжил у того же Брэда перед его отъездом. Тем не менее, я был благодарен продюсеру Бойлану за то, что он дал мне возможность записывать свою музыку единственным возможным способом. Использование акустических гитар стало одной из ключевых характеристик звука Бостона. Использование 6 12-струнных гитар очень хорошо сочеталось с динамикой электрогитар. Бойлан сказал Шольцу, что он может записать, что хочет, в своем подвале, а затем перевести в Лос-Анджелес, где будет сведение записей. Он сказал: «Вы сделаете это, и мы разделим гонорар продюсера». Хотя Том был готов уже сказать «да», прежде чем Бойлан предложил разделить гонорар продюсера. Шольц был просто в восторге от того, что ему еще и заплатят за это. Записи со студии Тома Шольца были отправлены в Лос-Анджелес, и альбом был смикширован продюсером Джоном Бойланом. Кстати, по предложению того же Бойлана и инженера записи Уоррена Дьюи, группу и назвали «Бостон». Когда Том Шольц закончил делать записи в своей домашней студии, он переписал все треки на 2-дюймовую ленту в Лос-Анджелесе. Когда Шольц прибыл в Лос-Анджелес для микширования, он боялся, что профессиональные инженеры сочтут его деревенщиной, работающей в подвале. А получилось наоборот. Шольц почувствовал, что они отстали в своем подходе, и им не хватает знаний, которыми он уже обладал. Эти люди были настолько увлечены тем, насколько они крутые, и насколько важно иметь это дорогостоящее дерьмо, что они не видели леса за деревьями, вспоминал Том Шольц. Вся операция по организации записи альбома впоследствии была описана как одна из самых сложных корпоративных авантюр в истории музыкального бизнеса. Альбом был записан за несколько тысяч долларов, ничтожная сумма для индустрии, привыкшей тратить сотни тысяч на одну запись. На первых 2 альбомах группы в целях маркетингового имиджа рекламодатели представили все так, как будто запись сделала настоящая
рок-группа в традиционном смысле. Звукозаписывающая компания чувствовала, что мир может не принять эту музыку, если слушатели будут знать, что большая ее часть была записана по одному треку за раз всего 2 людьми. Следовательно, в примечаниях к альбому не упоминается, что Шольц записал большинство инструментальных треков, в то время как Шольц не возражал против того, чтобы люди думали, что Шин играл эти басовые партии, или что Гудра играл на гитаре в треке More Than a Feeling. К примеру, в видеоклипе на эту песню Барри Гудра изображает игру на гитаре просто под фонограмму, записанную Томом Шольцем. Барабанные аранжировки, которые Том Шольц разработал с Маздия для демо, были изучены и воспроизведены Хашаном в студии 1 к 1. И надо отметить, что несмотря на все это, 3 других участников группы Бостон по указанию Шольца получили точно такую же долю гонорара, как Брэд и Том. Как вспоминал Том Шольц, никто из нас особенно не заботился о деньгах, их было много. Я надеялся, что это щедрое соглашение устранит зависть в рядах группы. Но, к сожалению, я вскоре усвоил несколько горьких уроков о человеческой природе. К примеру, Барри Гудра получил равную нашей долю от гонораров за запись. Не только за 2 версии, которые он сыграл, но и за каждую песню на альбоме. Проработав с группой Бостон скудные 3 года, Барри Гудра ушел, чтобы заняться сольной карьерой. Но он сохранил свою долю гонораров за все песни, в записи которых он даже не принимал участия, и продолжал собирать их в течение последних 30 лет.